– это царство вагуса, блуждающего нерва. И в этот момент мышцы должны там более-менее отдыхать. В тот момент, когда челюсть находится в не совсем правильном положении, высота нижнего отдела лица потеряна, зубы испытывают повышенный фактор нагрузки, то во время сна, для того, чтобы как-то скомпенсировать всю эту систему, челюсть начинает вот эти суперконтакты немножечко подстирать, чтобы их не было, чтобы был контакт более равномерный. То есть это делает сам организм. Мы же от природы настолько совершенными нас создал Бог, что мы все пытаемся адаптировать. Социальный фактор включается. В бруксинг – это болезнь современных людей. Бруксируют все. А бизнесмены или только серферы, по-моему, не бруксируют. И музыканты. Ну, я не знаю. Может быть, бруксируют все. Все, кто нервничает, все, кто социально активен, все, кто пользуется Яндексом, все, кто пользуется навигаторами, все, кто живут в современном мире и пользуются какими-то инновационными приборами, все, кто переживает. Ну, знаешь, здесь эмоциональный фактор. Психоэмоциональное состояние очень сильно связано с бруксированием. Если мы находимся в некотором состоянии стресса, то мы часто так компенсируем этот стресс. Очень-очень много факторов, приводящих к бруксизму. То есть вот если вот так взять, нарисовать схему, то там с одной стороны это внешняя среда, с другой стороны, например, это состояние в полости рта пациента, с другой стороны мышечная активность этого пациента. Все это приводит к бруксизму.